Джеки, я тебе помогу. Боже, его нога. Винни, что делать-то? Прикрывайте же. Я вытащу Джеки оттуда. Джеки, слушай меня. Надо отсюда сваливать. Держи-ка. Прикроешь нам задницу. Винни, я урою этих сук! Приди ко мне! Крышка, козел! Они слишком острые. Я им сказала, мы найдем другое место. Это что за козлы? Филипп! Вы ублюдки! Держись, Джеки. Тут лестница. Рико, береги! Стой, погоди-ка. Дай дух переведу. О, погоди минутку, Джеки. Давно я не был в качалке. Не подпускай их! Сдохни, Джеки! Так, слушай, босс. Отсюда я вижу кухню. Давай рванем туда. Бери оба ствола, а я вытащу тебя. Да, давай! Я тебя... Почти! Не тут оставь! Это газ! Быстрее, Винни! Они внутри! Ну, хватит. Зажигалку быстро. Гори в аду, эстака! Тьму или умри! Нет! Нет, сука, больше не выйдет! Я твое спасение! Да, он сильнее отца. Продолжайте. Что, ублюдок, задергался? Давай, иди сюда! Получишь конфетку! Прими в сердце тьму, Джеки! Ждет пища! О боже! Что там за хрень? Ты видишь? Мамочка! Джеки? Это ты? Оно вернулось, да? Что за хрень творится? Кто это был? Не знаю, босс, не знаю. После взрыва я видел хромого мужика, с ним были странные типы. Все рожи незнакомые. И где этот ублюдок? Они ушли по переулку. Наши ребята у входа, так что встретишь их на улице. Я сейчас приду, только отдышусь. Вставь им, Джеки.
Остальные парни на улице, босс. Они ждут в переулке, дойди до них. Что последнее, что ты увидишь в жизни? Мой ствол последнее, что ты увидишь в жизни.